Приветствую, друзья. Сейчас все обсуждают, и мне как-то захотелось тоже узнать, кто это такой. Но все обсуждают, он какой, а я решил разобраться, кто он такой. Да, история с неким ремеслом. Это кейс, где человек от системы, ну, в общем, я при помощи искусственного интеллекта, я говорю, расскажи мне, что это, и чего он там, потому что все об этом кричат на всех каналах, поэтому, ну, давайте, я не знаю, если есть такие же отставшие и не сильно интересующиеся всякими халуями, то, ну, добро пожаловать в семью, товарищи. Да, ну давайте разберемся, кто это. Итак, если вы не знали. Если знали, можете сразу начинать писать в комментарии, там, что вы знаете, чего я здесь не нашел про него. Человек от системы внезапно бьет по самому верху, да еще так, что у всех зависает вопрос, он сошел с ума или кто-то через него тестирует почву. Вчерашний провластный юрист, доносивший полжизни на Навального, ну, собственно говоря, он существует только благодаря Навальному, ну, нет Навального, остался Путин, то есть его жизнь, насколько я понимаю, это любовь к Путину и ненависть к Навальному. Навального сейчас нет, так что осталась только любовь к Путину, хоп, и любви нет. Вообще, так хочется спросить, юноши, вы кто в таком случае? Ну, это просто пуговица Путина, которая скажет, я хочу жить без Путина. Ну так и... Давай. Сразу в помойное ведро тогда просто. А что, какой в тебе смысл-то? Да, короче говоря, Путин, вот что он, значит, он пишет. Путин военный преступник, вор, нелегитимен, должен уйти и сесть. Ну, то есть он решил за Навального, наверное, снова его текст прочесть. Для рынка пропаганды это примерно как если бы корпоративный штатный юрист вдруг публично назвал своего бенефициара мошенником и сел ждать реакцию. Ну, может по-другому построить фразу, да? То есть получил реакцию и сел. Почва для такой истории. Современная Россия, где деньги в политике крутятся вокруг боевых действий, госзаказов, медийных подрядов, а 4-й год идет дорогостоящий конфликт, санкции, экономика перестраивается под силовиков и оборонку, а интернет и медиа зачищаются под корень. Ну, там некоторые со Сталиным сравнивают, да? Сталин сначала строил экономику под, значит, индустриализацию всей страны, а здесь как бы по ходу. Это то же самое, как вообще на ходу коней менять. То есть строить экономику под боевые действия, начав сначала боевые действия, ну в общем, так это не работает. Ну, как бы, да, предсказуемо. Предсказуемый результат. На этом фоне вырастает прослойка людей, вроде ремесло, юристов, активистов, блогеров, экспертов, которые за доступ к бюджету, ну, пожрать на деньги пенсионеров, делают грязную информационную работу. Доносы, иски, фронтальные атаки на оппозицию, они не идеологи, а сервис. Ну, кстати, вот точно, на мой взгляд, вот эта формулировочка, да, есть идеолог, слушайте, я просто профильное образование имею, да, но не надо путать именно вот это, что такое пропагандист и что такое идеолог, почти одно и то же, но идеолог это скорее, да, то есть это профессионал, который может рассказать интересы государства, такой всегда будет слушать, например, встречное мнение общественника, который скажет, ну, мы с этими интересами можем оказаться в интересном положении. Ну, так что вот так должно быть. А эти, да, ну, это пресмыкающиеся, еще, если я правильно вообще понимаю, я таких ругал во всех делах, потому что только благодаря им иной раз не получается протянуть какое-нибудь криминальное дело, что дело Влада Баху, ну, это много, по крайней мере, какое-то количество рассматривал. И там вот именно те, кто за копеечку малую, там, пишут грязные комментарии, оскорбляют потерпевшие стороны, ну, в общем, что-то из этой области. Я считаю, вот есть поговорка, да, то есть не бойся врага, максимум, что он может убить тебя, не бойся друга, максимум, что он может предать тебя, но вот бойтесь только равнодушных, именно ибо с их молчаливого согласия делаются все самые страшные дела. Я считаю, хуже равнодушных хлуи. Они не равнодушны, они халуи, они продажные. Это предатель человечности. Вот я так считаю. Почему? Потому что у них нет своей точки зрения, но они готовы на все. За деньги, ну, за деньги, да, короче, такие. Еще раз, они перебежчики. Чингисхан их казнил, и вообще всего того, что я сейчас говорил, он не говорил. Его один раз спросили, почему ты перебежчиков казнишь. Он говорит, ну раз предал, второй предаст, какая разница. Едем дальше. Они не идеологи, естественно, а сервис, обслуга. Сегодня обслуживают вертикаль, завтра кто заплатит и даст крышу. Ну, собственно говоря, это и есть их карьера. Поэтому они всегда перебегают, если вы обратите внимание, даже оппозиция, по большей части, это все бывшие госдумовцы. Вот сегодня мы в этом живем мире. Там или, ну, в общем, ладно, давайте без имен сегодня хватит одного ремесла. Ну, там одни с бандитом все время общаются, просто полжизни, с ночным губернатором, а потом они нам рассказывают о том, как они вообще за права людей. Так, он бандит, за ним просто ворох убийств.
человеческой жизни, они говорят, очень важно. Особенно их и все. По биографии ремесло ровный продукт этой системы. Юрист из ПБГУ, дальше консалтинг, плавный вход в политическую обслугу, общественная палата, ОНФ, премии фонда «Правда и справедливость», как замечательно, за борьбу с коррупцией, интересно, кого он там раскоррумпировал, и расследование против оппозиции. Странно. Мне почему-то казалось, что это оппозиция вроде как с коррупцией. Ну ладно, иронизирую, едем, ладно. Так оно, значит так. В общем, игры, такие слова. Его имя всплывает всюду, где нужно было легализовать удар по Навальному, ФБК, сайт Навальный лайк, дело ветерана, иски. Ну, он во всем этом звучал, значит, по пожертвованиям, жалобы в Роскомнадзор на умное голосование. Участие в обысках как дружелюбный к следствию юрист. По данным расследований, работал с кластерами вокруг Константина Костина и других подрядчиков, а фактически штатный юрист одного большого клиента по имени Система. Что-то я помню такого одного товарища, сразу история вспоминается Шенгеля. Да, ему зарядили на скорости 200 км в час в затылок через шторку в Мерседесе, через темное тонированное стекло, шторка еще. И вот на ходу сзади ему прям влупили прям в затылок, вслепую, представляете? Ой, вообще его называли профессиональный свидетель. Со Следственным комитетом дружил, у него все время была защита, а потом что-то ему говорят, ну все, давай, пора на пенсию. Сняли с него защиту, и так вот случилось, сошлись звезды. Так что не знаю. И вот многие думают, что он, например, я еще раз, я знать не знаю, кто это такой. Многие, ну, я больше ассоциируюсь с другими делами, которые рассматривал, и что вот он это сделал, и что будет дальше. Может, уже что-то произошло. Может, уже что-то произошло. Может, он сейчас шкуру свою спасает. Он что, то, что мне попалось, он там с Салаудиновым там поссорился, потом помирился. Но это все очень сказочно. Тут надо еще и культуру чеченцев знать. Тут, значит, помирился, там, подружился. В общем, там это отдельный разговор, сейчас не будем долго. Я бы сказал, что, может быть, как раз это что-то провело. Может быть, такая попытка, не знаю, спасения жизни, может быть. Еще раз, я же не знаю. Едем дальше. Дальше, разворот, причем не мягкий. Сначала он дистанцируется от самых радикальных Z-военкоров и вагнеровской тусовки, поддевает тех, кто наживается на боевых действиях. Потом выстреливает манифестом. 5 причин, почему он перестал поддерживать Путина. Значит, война ради комплексов. Ну, не знаю, вот это, ну, в общем-то, такие. Короче говоря, он берет тезисы, которые уже замусолены до того, что уже они надоели даже тем, кто эти тезисы высказывает, но он решил их высказать. Вот война ради комплексов, тупик и потери, разорение экономики, цензура, роскошь дворцов. Господи, при дворец уже некоторые забыли. 30 лет у власти. Ну, на 20-м году он еще не замечал. Следом добавляет про болезненную тягу к роскоши. И кооператив «Озеро». «Озеро» вспомнил. Господи, спасибо, что напомнил, что забыл, как он называется. А в интервью подчеркивает, он в России, аккаунт не взломан, пост Путину покажут, и либо тот умный и поймет. Мань величия какая-то. То есть, если умный, то поймет. Да? То есть, ну, я так понимаю, что вот это ремесло, он просто великий умный. То есть, вот, ну, вообще так фразы нельзя строить, это манечка величия. То есть, если умный, то поймет. А если он поумнее тебя, есть еще понятие вертикаль познаваемости. Ну, не знаю, ладно, в общем, ну, дурацкая фраза. Либо власть рухнет уже в этом году. Либо Путин поймет, что вот он говорит, значит, что тебя надо судить. Я просто, что он должен понять, что ты, короче, вообще... Значит, либо ты поймешь, что тебе ханурики, либо тебе ханурики. Слушай, ну выбор какой-то очень небольшой он дал товарищу Путину. Я прям даже не знаю. Путин сидит и гадает. Он как Санф, понимаете? То есть ему пора выпить море уже просто. То есть то есть, значит, он не умный, у него комплексы, у него вообще все хреново. Он это прочел, как понимаете, как список болезней, причем неизлечимых, и похоже, что вот все, уже край. Просто вам осталась неделя, но вот если вы это, значит, я просто что должен сделать Путин? Он прочел, что ну все, ремесло его приговорил, но он понял такое. Я понял, скажет, он позвонит, скажет, ремесло, я понял. Вот тот ему скажет, значит, ну понял, молодец. Что он ему скажет, я чуть не пойму. Он скажет, у меня комплексы. Ремесло ему скажет, ну, у меня тоже, наверное, я не знаю. Мы столько были вместе, это контактное заболевание, наверное. Либо власть, я просто забавно все это. Ну, еще раз, да, вот когда это даже тезисы такие, что впечатление, что мозг он не включал. Даже если он там переобулся, переоделся, не знаю, встал на какую-то другую позицию. Даже если, ну, вспомните все эти теории, там,
господи, как Арентет, да, беглая еврейка от нацистов, ну, вот ее теория о том, что любая власть на вертикали построена, да, тоталитарный режим, она сама себе создает своих палачей, потому что она сначала либералов уничтожает, этих романтиков наивных про равенство, потом еще следующих, еще кого-то, дочать, а суть в чем почему-то, да, ну, то есть общество всегда будет делиться, там, порядка процентов 20 всегда будет там чем-то не согласно. То есть ты убрал 20%, а 80% не может быть населения, оно тут же становится 100%, тут же делится опять какие-то несогласные. И вот так вычищая романтиков, ты однажды доходишь до того, что остаются у тебя новая оппозиция, но только это уже те палачи, которые стреляли в затылках, дырки делали этим романтикам. Ну и иди потом их вычисти. Ну, вот это такой парадокс, почему любая тоталитарная система сама себя со временем съедает. Ну, такая теория, по крайней мере, присутствует. Ну вот, ну ладно, едем дальше. Итак, может, его что-то такое напугало, может, он уже увидел, что уже появились новые, и как бы все печально. Пост Путину покажут, да, значит, он всплакнет, наверное. На этом месте все замирают, уголовного дела нет, обыска нет, он продолжает писать. Но Путин пока читает, он там в ужасе, наверное. Он, подождите, говорит, дайте, я просто, все плохо, наверное, думает Путин. Да, черт побери, вызовите врача, слушайте, у меня вообще капец. Психолога вызовите, у меня комплексы страшные. Участники и их интересы разбираются по слоям. Сам ремесло продает версию «проснулся». Ну так надо было написать, там, Владимир Владимирович, я проснулся. У вас комплексы. Путин такой думает, блин, ложись спать обратно, наверное, думает. Сам ремесло продает версию «проснулся», мол, разочаровался, увидел, что Путин соврал про свободу. То есть он спал, что ли, все это время? Он просто во сне, что ли, ходил? То есть он доносы на Навального писал во сне. Потом проснулся, а где Навальный? Ему говорят, ну как, дорогой мой, ну, вроде ты должен знать. А он такой, не я. В общем, он растерялся. Он говорит, проснулся и разочаровался, увидел, что Путин соврал про свободу. Где свобода? У него должна была быть свобода. То есть, или он в окно глянул, что нет у других, и там что скот режет, или он у себя такой, блин, где носки? А в ответ тишина. Понимаете? Вот так. Что Путин соврал про свободу интернета, что война уничтожает страну, и решил сказать правду. Он говорит, правда есть у меня. Оппозиционная публика видит в нем бегущего попутчика. Десятилетия он зарабатывал на репрессиях, а теперь пытается обменять инсайт и публичный демарш, пока я инсайда никакого не видел, он просто уже заезженный до дыр некоторые... не знаю, говорилки какие-то проговорил, какой-то старый, мне кажется, он когда воевал, наверное, с Навальным, наверное, ему досталась какая-то бумажка, может быть, суфлер, там, может, от команды Навального, он, может, не то, что прочел, я вот, может, так, что, может, ошибочка вышла. Инсайд, ну, просто, причем потребная такая бумажка-то, что-то очень старое он откопал, уже много всего нового произошло. И публичный демарш на билет в новую реальность, от новых демократов до потенциальной иммиграции с имиджем инсайдера, ну, то, что предполагается. Внутри системы его пока публично списывают на срыв, не спешат делать из него показательную казнь, это тоже сигнал. Значит, кто-то в башнях сверяет, насколько опасно делать из него мученика. Ну, мне сначала надо разобраться, кто это такой вообще мученик. Чтобы быть мучеником, надо сначала, чтобы тебя все знали. А я вообще узнал, что вот блогеры мне пишут, даже на почту написали. Я просто, кто это? Вот. Еще раз, он известен только потому, что о нем говорят. Потому что он говорит, ну это многие блогеры, я тоже могу. Вот я сейчас о нем говорю, о нем все знают, наверное, кто-то посмотрит этот ролик. Хотя я не знаю, кто это такой, у меня вообще я не знаю, что он когда говорил. Он мне, кстати говоря, попадался на глаза, действительно, когда он с Алаудином, там, ну, опять же, смотришь, там, да, новости, кто-то их проговаривает, это в подробностях, там, с кадрами, с видео, с записями, там, с обращениями, военнослужащих, вот, там что-то он мне попался, он там что-то извинялся, ну, ладно. Вот, ну и так далее. Значит, по версии следствия в головах комментаторов здесь несколько возможных схем. Первое. Чистый расчет. Война затянулась, многоходовки не сработали. Ой, господи, ну ладно, ну допустим, ну просто не совсем все так это работает, ну, и тогда погружаться надо просто в отдельную тему боевых действий, да, изначальных планов, целей, потом то, что, это можно сейчас про Трампа тоже самое сказать, то есть у него первоначальная цель была отправить Хаминеи, ну, он там духовный лидер, ну, так сказать,
значит, ну, в дух его превратить. Но это же не значит, что все закончится. Дальше Ормузский пролив, да, куча проблем. Из чего? Из того, что, ну, и некоторые говорят, Трамп дурак. Ну, правда, это тоже говорят какие-то странные люди, потому что это совместная операция с Израилем. Тогда уж говорите, Израиль дурак вместе с США. Вот. Ну, так иногда все очень странно высказываются. Но суть в чем? В том, что цель-то достигнута. А то, что эта цель, то, что волны идут после камня, да, а по воде, ну, это всем известно, что, конечно, идут. Да, так что надо говорить о целях, о этапах там и так далее. Что там сработало, не сработало, я не знаю. Еще раз, много чего сейчас происходит, то, что это не планировалось, там, допустим. Или думали, справимся, там, не справились. Там, лавину хотели остановить, да, какие-нибудь. Лавинорезы поставили там, или волнорезы, они не справились. Ну, не справились, вот такая ситуация. Да, то есть, опять же, смотря о чем идет речь. И поэтому многоходовки не сработали, ну в чем-то сработали, наверное, в чем-то не сработали, там, я не знаю, и они, наверное, еще не закончили. Сейчас Путин дочитает его, значит, вот это, разберется с комплексами и сработает там что-нибудь новое. Рынок госпропаганды перегрет. Старым подрядчикам режут бюджеты и выгоднее всего заранее перекраситься. Пока спрос, ну он еще резко, мне кажется, перекрасился. Для этой версии все равно как-то крутовато. Раскаявшихся лоялистов высок. Вторая внутренняя борьба, мол, он бьет словами по тем, с кем был связан. Кириенко, старый куратор, и мстит за выкинутые контракты. Одновременно подыгрывает другим. Ну, он может потерять просто свою аудиторию, его может, да, как бы защищать аудиторию в чем-то, в каком-то смысле. Ну, не знаю. Не знаю. Я тут как раз произведением занимаюсь про Татума, который американец, который с Джабраиловым, он решил вынести на повестку, там, обвиняете, что ему угрожают. Ну, его просто застрелили. Ну, вынести на повестку. Дальше что? Еще раз, это в каждой стране по-разному работает. Где-то, если ты всю информацию рассказал, и думаешь, что ну мстить-то не станут, главное не носить информацию, чтобы тебя не убили за информацию. А бывает такое, что могут все равно хлопнуть. Особенно если что-то еще в карманах осталось. И причем, ну, мне так иногда пишут, люди тоже удивляются. Вот если Шатунова могли убить, ну, вообще странная смерть. Ну, а зачем? Это же курица, которая несла золотые яйца, он же выступает. Ну, подождите, мои дорогие. Вор ведь он ворует не то, что вы завтра получите зарплату. Он ворует то, что сегодня в кармане. Вот это тоже надо не забывать. Вор есть вор. И налетчик то же самое. Если вы ему скажете, слушай, у меня завтра должны долг отдать, у меня будет больше, заходи завтра, он как бы может не согласиться, даже если у него комплексы. Одновременно подыгрывают другим группам влияния, которые хотят переложить ответственность за провалы на соседей. Третья версия. Управляемый транзит, часть элит готовит витрину новой демократии без Путина. Ну ладно, ну не знаю, ну это комплимент Путину, в общем. Еще раз, зависит от того, сколько всего может держать в руках Путин. Я не уверен, что он все на свете держит в руках. И Бастрыкин, первое лицо после Путина, с 5-го раза только отбирает квартиру у мигрантов. Вот это же. Ну это мы с вами это уделяем внимание. А те, кто, может быть, версии строит, они, может, вообще не в курсе, что там люди какие-то живут. Вот, поэтому настолько безупречная фигура Путина он все может, не знаю. Ну, еще раз, первые лица после Путина борются там с другими, то есть какие-то межведомственные противостояния. Да вообще много всяких нюансов, так что, ну не знаю, без Путина. Я к чему? К тому, что, ну так, если даже пример приводить, консервативный есть народ, чеченцы, например. Вот если сейчас поменять Кадырова, ну давайте такая вольная фантазия, вот просто взять и поменять. Вот что-то изменится? Вот мое глубочайшее убеждение – нет. А если каким-то образом наколдовать, что вот прямо сейчас каким-то образом чеченцы все точно знают, вот прям 1,000,000%, не знаю, небо закрыли над ними, вот кто-то, как, не знаю, инопланетяне, и говорят им, вот точно совершенно в этом мире не произойдет одного только, никогда не произойдет третьей чеченской. Я думаю, мы бы вот этот мир сегодня видели бы вообще по-другому. Вот прям очень много что поменялось бы. Очень многие товарищи с паспортами израильскими, скорее всего, туда поехали бы, даже при том, что они не называют себя кадыровцами, ну, такие как Собчак, там, Пугачева. Я думаю, что они завтра были бы уже в Израиле, даже вчера, наверное. Но это мое мнение, опять же, еще раз, да, где-то такой был фильм довольно забавный, «Форсаж», и там была такая достаточно дурацкая для фильма фраза, но мне кажется, с другой стороны, ее можно цитировать. Пусть дурацкая будет фраза, пусть я буду выглядеть по-дурацки. А фраза звучит таким образом, что если ты поставил ногу на горло тигру, то вся твоя оставшаяся жизнь заключается только в одном – не убирай эту ногу. Вот и все. Вот вся твоя жизнь строится только вокруг того, чтобы твоя нога продолжала стоять на горле тигра. Потому что, ну,
понятно, да? Вот. Так что как только чеченцы, вот нет такого понятия чеченцы или чеченец один, это такой консервативный народ, вот, ортодоксальный. Как только они вдруг поймут, что Третья Чеченская вообще не может быть никак и никогда, точно не произойдет, я думаю, что вообще очень много чего в мире поменялось бы, тех, кого они где-то в чем-то и прикрывают. А те, кто поддерживали кого-то одного только потому, что он им гарантировал, что этого не будет, но надо там делать то, что им не нравится, то это нога на горле тигра. Ладно, в общем, это, наверное, сложно. Едем дальше. Но с теми же интересантами и такие фигуры нужны, чтобы показать, система сама себя очищает. Ну еще раз, пока те, кто с паспортами, ну не все уехали в Израиль, я считаю, что всерьез так ничего не произошло. Но последить, может быть, есть смысл. Я бы предпочел, я вообще так люблю делать, следить именно на сопутствующие события, когда какие-то другие фигуры куда-то зашевелятся. Вот на такие вещи есть смысл уделять внимание этим вещам. Финансовый след тянется не к одному чемодану, а к рынку. Условное ремесло зарабатывал на информационных войнах, иски медийной кампании, участие в госпрограммах и пропагандистских проектах, а подконтрольных структурам. Если допустить версию, что его проект закрыли или обрезали финансирование, то публичный демарш – это и месть, и попытка заложить фундамент под новую монетизацию. Ну, то есть там, как Соловьев, сначала поругать власть, а потом стать главным, так сказать. Роль инсайдера, место в партиях, токен «Я был внутри, теперь с вами». То есть, ну да, то есть, чтобы бороться с врагом, такая старая говорилка, она довольно лживая, это у юристов она вообще существует, да, то есть надо изучить его изнутри. Но так, очень многие отмазываются, но вообще это появилось еще на юридическом факультете, потом я встречал в деле Таси Перчиковой, где там один такой говорил: я за народ, ну просто я там во власть, еще что-то, я там чего-то не делаю, потому что, ну, я изучаю, короче, противника там, или в Единую Россию там вступил, ну что такое, мальчишка молодой был, там, МЧСник, и вот люди разочаровываться начали, он говорит: я просто, чтобы бороться с врагом, надо изучить изнутри. Для тех, кто не знает, это фраза у юристов, когда в университете приходилось слышать, когда юристы идут на практику в МВД, а не там, в какие-то, еще раз, университет, не в какие-то серьезные компании, там, ища очень хорошую зарплату, а идут просто в МВД. Ну, все понимают, что они туда идут, ну, в общем, за деньги, да. Там можно что-нибудь, не знаю, по карманам у алкоголиков что-нибудь натырить, образно выражаясь. Вот, и поэтому такая фразочка, она была крайне часто употребляема, не знаю, как сейчас, именно вот, чтобы победить противника, надо, значит, его изучить, значит, ну, это просто, чтобы люди, которые с тобой 5 лет учились, чтобы они там не начали тебе плевать на спину, что это за, просто, что... Деньги, ну прям, ну что же, как же амбиции. Если верить версии про управляемый транзит, то деньги идут по другой линии. Новые партии, новые медиа, новые гранты, где бывшие провластные спикеры превратятся в управляемую оппозицию, оставаясь тоже в финансовой орбите. Ну, теоретически тоже не выбросил бы. Похожие случаи уже были, ну, слишком редко. Вот не зря многие в конспирологии впали, что, может быть, уже что-то поменялось, чего мы еще не знаем. Похожие случаи уже были, просто здесь ставка более нервная. Пригожин, который из подрядчика перешел в роль публичного критика и попытался конвертировать военный и медийный капитал в политический, а в итоге его активы и структуры разобрали другие игроки. Или бывшие патриотические спикеры и силовики, которые после ужесточения режима уехали и теперь строят образ патриотической оппозиции, монетизируя и старые связи, и новую роль. Везде итог один: выигрывает не фронтмен, а те, кто контролирует ресурсы, бюджеты, ну то есть, в общем, как говорится, кукловоды. Точка сейчас подвешенная, ремесло на свободе, продолжает говорить, его слова обсуждают от пропагандистов до оппозиции, но ни одна версия не стала официальной. Для силовиков это потенциальный кейс на будущее. Можно сделать показательное дело, можно дать уехать, можно встроить в новый проект. Ну, может быть, принимают решение. Ну, хочется понять причину его высказывания. Все зависит от того, как сложится расклад по транзиту. Без ответа остаются главные вопросы. Кто дал ему уверенность, что так можно выйти против Путина, против всего, просто у него ничего другого нет. Бэкграунд там вроде, ну да, юрист. И пока не быть закатанным в асфальт. И к какому полю бунтарей или управляемых фигур его в итоге запишут. Ну, в общем, такая ситуация. И, честно говоря, мне с своей стороны добавить, я даже не знаю, что к этому можно было бы добавить, кроме одного, что я довольно часто говариваю. Это когда уходит какой бы то ни было лидер,
Там Ельцин, там, не знаю, неважно, да, там Путин, Байден, Трамп, там, да пофигу. Да, вот есть такие вот именно, да, не самые главные там идеологи, а вот их какие-то, вот эта свора, которая гавкает то, что нужно. Я много раз на эту тему шутил, но еще раз, да, то есть никакой злости, но когда хоронят царя, неплохо бы весь его круг, на нем выросших, они из себя ничего другого не представляют, они будут мешать новым. Кстати, в Риме такое случалось. В Риме иногда погибали, убивали достаточно известных полководцев. Знаете почему? Потому что они были пожилые, их все любили, они мешали, они отвлекали внимание, они ляпнет что-то. Времена поменялись, молодежь лучше видит. И могли даже убить за то, что он был слишком любим народом. Такое бывало. Ну, то есть так прямо этого никогда не говорилось, но они мешали просто своей какой-то картиночной такой фигурой, которая просто вот она светится, как статуя, которая ходит, и все на нее смотрят. А надо смотреть в рот новому Цезарю. Вот, могли и прибабахать. Вот, всякие бывали случаи. Перетягивать любовь. Вот за любовь могли укокошить. Вот. Так что такая ситуация. И поэтому то, что перекидываются, те, кто, еще раз, у них только одна способность за деньги кому-то служить. И он будет искать, кому служить. Предположить, что у него есть какая-то еще раз, какая-то своя позиция, какой-то стержень, он вдруг там, да, какой-то человек, еще раз, я не знаю, ремесло там, Пупкин и сержант, товарищ его лучший друг, кто бы ни был. Сначала мне скажите, кто этот человек, что он вообще делал, на что он когда обращал внимание, чем он занимается. Еще раз, я не знаю, да, но он какой-то гражданин, который, ну так вот, достаточно формально просто лупил там какой-то что-то от своего имени, выдавал. Ну это как Шенгелия, который профессиональный свидетель. И этот профессиональный плеватель, плевак, во всех плевал. Ну ладно, и что? А что он из себя представляет? Значит, у него нужен всегда равно хозяин. Значит, у него либо хозяин поменялся, и все, ему какой-то хозяин сказал это сказать. С какой целью? Ну, у хозяина надо спрашивать. Какой смысл спрашивать у собаки, что она там конкретно лает, охраняя машину, когда хозяева ушли в магазин, а она в машине лает. Ну, лает она, ну, что-то важное она вам сообщает. Ну, в окно голову засуньте, особенно там кавказская овчарка, если. И можете поинтересоваться, попросить на ушко шепнуть, там, что она хочет. Там это уже зависит от фантазии и таланта задающего вопросы. Как по мне, это надо интересоваться у хозяев, которые говорят, там, такой-то напиши. Зачем? Не знаю. Может быть, провокация. Может быть, он мог сказать, да, выйдите завтра на демонстрацию на такой-то улице, такое-то время, вот так вот сделайте, вы все революционеры. Ну, вас завтра загребли. Но еще раз, это опять же, это путь к самоуничтожению. Вертикаль власти, она всегда этот путь проходит. И чистки всегда ведутся, пока они не доходят до тех, кто, когда понимают те, что будут чистить завтра их, а они и сами чистить, мастера большие. Но вот когда доходит до этого, тогда любая тоталитарная система превращается в такой быстренький переворот. Ну, потому что однажды оказываются равноспособные фигуры. И все, им остается последний раз столкнуться в битве, отрубить кому-нибудь башку, и придут новые. И, как правило, это плохо. Это, кстати, не очень здорово. Здорово, если все-таки превращается в какую-нибудь другую модель. А эта модель, ну, снова Гохраны, снова какие-то там 38-е с зачистками, подчистками. Вот, и на новый круг. Это было бы печально, если так. Но, опять же, да, как воспринимать, то есть это может быть провокация, может быть, действительно что-то уже какие-то там хозяева поменялись. Не знаю. Давайте посмотрим, что будет дальше. Да, довольно любопытно. Шума вокруг этого много. Ну и так далее. Еще раз, я думаю, что очень сильно поменялся бы мир, да, даже вот это, что касается боевых действий, если бы сразу закрыли небо. Вот мое мнение. Вот. Еще раз, он просто поменялся бы. Я не знаю, как было бы хорошо и плохо. Сразу закрыть небо над Чечней, и мы бы увидели другой мир. Вот мое мнение. А там посмотрим. Ну, сейчас немножко закрыли небо Хаминеи, он там теперь, значит, ниже уровня земли пытается на небо смотреть. Это тоже удар, но он такой, он по центру. Вообще, в принципе, да, крепость цепи измеряется крепостью самого слабого звена. Даже игра такая была, да, слабое звено. Вот, поэтому я бы на Чечню закрыл. Вот. Но это мое мнение. Впрочем, еще раз, свою точку зрения можете написать в комментариях. Ну, вот, не знаю, последим. Они ничем друг от друга не отличаются. Они их вот люди любят цитировать, что уже Колчак все сказал. Актеры, а это актеры. Это исполнители говорилок. Это те же актеры. Актеры, проститутки, извозчики. Ну, не трогайте вы их.
Они служат любой власти. От них зла никакого нет. Ну, то есть, все зло от них, естественно, это я от себя добавляю. Но, по идее, они служат власти. Они власти служат, они не людям служат. Они служат власти, да. Ну и все. Увидимся.